Как привести работника из Индии либо Бангладеша? Что для этого нужно? В первую очередь обратиться в нашу компанию, оставить заявку, ее обрабатываем. В течение двух-трех дней мы возвращаемся к вам с ценами по заработным платам. Если все всех устраивает, то э, заключается контракт, и после этого в течение двух недель мы подбираем вам работников. После того, как мы подобрали работников, мы предоставляем вам видеоинтервью, документы их, утверждаем кандидатов, и после этого запускается процесс получения разрешения на работу. Чтобы получить разрешение на работу, э, этим может заняться либо наш юридический партнер, либо и ваш юридический отдел. Время на получение разрешения на работу занимает в районе 7-10 дней. После того, как разрешение на работу получено, мы отправляем пакет документов либо в Индию, либо в Бангладеш. Это занимает в районе 5 дней отправка документов. После того, как документы получены, запускается процесс получения визы Д. Это занимает в зависимости от страны. Если это Индия, то от Пяти дней до месяца. Если это Бангладеш, то это занимает от двух до трех месяцев. Почему? Потому что Бангладеш находится в, миграционной, в миграционном риск-листе. И два месяца занимает дополнительная его проверка. После того, как кандидат получил непосредственно уже визу Д, после этого запускается процесс получения транзитной визы. Кандидаты летят через Молдову к нам. Поэтому нужно получить транзитную молдавскую визу. Этот процесс занимает примерно две недели. После того, как э, транзитная виза получена, э, согласовываем даты приезда. Кандидаты прилетают в Молдову, там встречает их наш представитель и э, довозит их до границы Украины с пересечением границы. Там уже непосредственно встречаете вы кандидатов, подписываем акт приема передачи и после этого запускается процесс. Получение посипки на проживание. Этим также может заняться наш юридический партнер, либо же ваш юридический отдел. Все, после этого работник уже спокойно себе работает у вас на предприятии. Поэтому, кому нужны работники из Индии и Бангладеша, пожалуйста, обращайтесь к нам. Мы вам поможем подобрать хороших, главное, хороших, квалифицированных людей.